Я прошу прощения за недержавному. Я постараюсь быть очень кратко. Значит, я думаю, что, в принципе, э, во всех регионах и абсолютно во всех председателей СНД и управляющих СНД и те же проблемы в каждом регионе. У кого-то есть больше достижений, у кого-то меньше. Но общая система у нас все в государстве одна. То, что говорил Ужгород, то, что говорил Харьков, такое, то есть проблемы во всех одних. Но, на мой взгляд, это нежелание системы, нежелание власти расставаться вот с этим событием. И мы этого понять должны. То есть мы должны общую систему, бороться с общей системой, а мы боремся с какими-то вот такими. Мало то, что мы боремся, как бы пытаемся вернее, потому что здесь действительно, если сегодня обезглавить вот этот цвет, то на завтрашний день в Украине уже никто не будет создавать и не захочет создавать а всего. А уже все меньше, я по себе сужу, я 16 лет, 17 год пошел управляю, я начинал с нуля. То есть уже меня запало и желание большого. То есть если можно было где-то соскочить в другой там, бизнес или куда, работать на себе, я бы с удовольствием ушел, потому что э, постепенно заходишь тупить. тупик. Наше родное министерство, оно не соратник, это враг. Это откровенный враг, который сидит. Я говорил и я говорил Пересовчику, и он как бы старался мне прикрыть рот. Э, Э, ну, иногда, не всегда. Я считаю, что только мы своими силами можем бороться с этим врагом. Это враг номер один. А может быть Верховная Рада, потому что законодатели вот, они там, вот как они разделяют между собой места, неизвестно. Почему? Потому что любимое министерство должно выносить туда документацию. А то, что они пишут, им надо подрывать все, где-то рождаемые эти органы, чтобы больше них не размножались уже. Это моя субъективная точка зрения. Может быть, я резко, может быть, игривой такой самое, э, самый, но мы должны понимать одно. То, что делается, это делается умышленно. А теперь я скажу самую главную нашу цель и самую главную то. На мой субъективный взгляд, все делается с одной целью, чтобы пришел нам всем амбец, и они взяли в свою частную собственность. Они создадут законодательно управляющие компании, и они все это вот берут у нас. Местные советы себе и нас поставят в рамки, что они все заберут, они будут управлять. А потом они разделят власть, там по клану, как они сейчас делят. Почему я так говорю? Потому что уже кажется, сказал, вне зависимости от цветов флагов, кто приходит на сторону власти. А мы хозяйственники, мы же не по этому делу. Так вот, я смотрю, что мышление у них все одинаково. То есть не дальше декларирования предвыборной кампании. А в нашем теле должны быть чистые хозяйственники. Мы должны хозяйствовать так, чтобы успешно. Несовместимостью кто пришел и как. Наш главный путь не мог измениться. Немножко лягну нашу ассоциацию всеукраинскую. Ну в хорошем смысле почему. Это наш главный орган, тот, тот орган, который должен противостоять министерству. К сожалению, с Божьей помощью и с помощью гранта мы создали эту организацию. Но она в стадии такого режима ожидания или вяло текущий режим. Виноваты в этом Березовчук, Мальник и все. Я думаю, что нет, виноваты мы все. Почему? Потому что мы в регионах должны требовать от своего представителя, а это представительство должно требовать и наводить порядок вот там. Потому что вся гниль в нашей стране, к сожалению, идет с Киева. Раньше это было Одесса, потому что все бандитизмы и все было контрабанда в Советском Союзе. А сейчас вся сконцентрировалась это там. Я отвечаю за свои слова, я не боюсь этого. Уже не боюсь, потому что... Так вот, что я хочу сказать. Мы должны подумать о том, чтобы наша организация была и политическая, и хозяйственная, надо была сила, с которой бы в Киеве считались, с которой бы считались в регионах. И все понимали, что мы являемся представителями народа, мы не сами по себе, мы им. Потому что народу, простите, ему выгодно спекулировать на всех терминах. Получается, что кроме как нам возрождать вот этот и поднимать СМД, да никому, и народу не надо им, и тем не надо. То есть только нам это и нужно, мы боремся. Я знаю те же самые проблемы у вас. И по горам, по земле. Да, не одни и те же. То есть давайте вначале создадим, поможем всеможную организацию, которая сможет противоставлять и достойно представлять наши интересы. Прошу прощения, я не Спасибо.